внимание. Если вам мешает реклама, вы можете закрыть ее, просто нажав на крестик в правом верхнем углу рекламного блока. В некотором царстве, в российском государстве, жил-был принц. Просыпался он утром, потягивался. А потом делал зарядку, приседания. И так любил он своего коня, что даже целовал. А потом под музыку, пожалуйста. Под музыку. Остановились они в чистом поле, а навстречу им принцесса. Обомлел Иван от такой красоты, слез с коня, дал на одно колено, протянул мне руки и запел сиренаду. Дал на одно колено. Руки возьми. Под музыку. Под музыку. Испугался Иван Кощея, достал свой меч леденец. И Кощей свой кинжал тоже достал. И завязался бой не на жизнь, а на смерть. Погоди, не надо импровизации. Иван на Кощея. Иван нападал. И нападал Кощей на Ивана. И бились они 3 дня и 3 ночи. Надоело Ивану. Слушаем, слушаем. Свой кольт 45-го калибра. И пристрелил Кощея в голову. Но не падал Кощей. Ну смейся, чего не смеешься-то? И зрители его на бойку. И снова. И снова.
люблю. Чистый. А Иван поднял возлюбленную на руки и убежал в далекие края. Убежал быстро. Такой. Ты не слушаешь. Вообще не слушаешь. Воскрес, Кощей. Воскрес. Поднялся Кощей. Обнял коня. Обнял коня. И поженились. Все поменял, все перешал.